Всем привет! И сейчас мы поедем, на море, короче. И смотрите. Вот смотрите, вот так как-то мы собираемся. Там что-то Кэти валяется на подушках, а Эбби что-то там складывает. Сейчас посмотрим, что там Кэти делает. В общем, смотрите. Вон там, лежат Кэтин вещи, там мои вещи, там, всякая еда, всякие там посуда всякая, там запасная обувь, книжка, там тетрадка, там карандаши, так, шляпа с косметикой, с резиночками. Так, получается у нас 2 зубных щетки и это. Мы с собой очень много вещей взяли. Смотрите, что Кэти делает. Кэти, давай уже сползай. Нет. Давай уже смотрите. Господи, кошмар какой-то. Это все на всю жизнь. Давай камера. Господи, боже мой. Это был какой-то кошмар. В общем, мы сейчас поедем, так что всем пока. Смотрите, море. Водичка. Сейчас, погодите, я подальше зайду. Камера, это будет трудно держать. Смотрите, море. И сейчас я собираюсь купаться. Меня снимаешь? Да снимаю, давай уже. Ладно. Юпи. Вода суперская. Смотрите, тут Эбби, это кошмар какой-то. Вот смотрите, что делает Кэти. Она уже замерзла и сидит как это. А вот Эбби, она лежит и ничего не делает. Я не буду. Мы сейчас поедем домой, да, печалька.
видео наберет 5 лайков, то выпущу как Кэти Эбби Тора на море. Ну и как бы спасибо всем за просмотр. Всем пока!